Мы самая сильная любительская команда Москвы и Московской области. За 8 месяцев мы собрали команду, которая в первом турнире дошла до финала. Да, на их просто продавить и все, блядь. Заставляем играть верхом, пусть дают верхнюю передачу. Блядь, эта команда будет существовать и будет делать, и будет... Тёма, Рус, Макс, Тоби. Линия защиты Антоха Опорника. Кира правый инсайд, Берёз левый инсайд. Сава чуть выше. Два нападающих, Адель и Гаучо. Начнем так. То есть мы играем вертикально сейчас. По большей части стараемся вот эти вертикальные передачи находить игроков, потому что у нас насыщенная центральная зона. У нас достаточно игроков. Плюс к тому у нас подключаются два защитника. Мы получаем 6 игроков в полузащите фактически. В их футбол не подстраиваемся. Надо забивать в первые 10-15 минут, стараться. Если получается, забиваем и все. Потому что если как только мы забьем, они полетят, откроют нам кучу места, которое мы можем использовать. Задача какая? Во второй, третье поле, вот здесь, вот тут, прихватить мяч. Как мы это сделали со Спартаком? Мы прихватили центр поля, не дали никаких шансов людям. Просто никаких. За 8 месяцев мы собрали команду, которая в первом турнире дошла до финала. Не хочу много разговаривать, должны получить удовольствие, в первую очередь. Поиграть в футбол, в правильный, в качественный футбол. Обыграть и показать, что мы на самом деле в порядке. Я 100% на 111% знаю, что вы лучшая команда на этом турнире. Вы лучшая команда на этом турнире безоговорочно. Вы это показали, доказали во всех смыслах. Короче, ребят, я скажу быстро, много говорить не буду. Арама чуть поправлю, никаких 8 месяцев у нас не было. У нас команда до сих пор еще формируется, давайте говорить откровенно. Но уже, наконец-то, мы сформировали не один состав, а два. С чем я вас прекрасно поздравляю. И я вам скажу так, я считаю, что мы самая сильная любительская команда Москвы и Московской области. Это раз. Не только этого турнира. И в ваших силах выиграть не только этот турнир, а любой, в принципе, который будет перед нами стоять. Как и говорил на прошлых играх, я в вас верю, я вас люблю. Вы мое детище, можно назвать так. И хочу, чтобы вот это вот все, как и в прошлой игре, вы показали на поле. Добавить больше нечего. Идите, рвите, только Тоби, одень штаны, пожалуйста. Блядь, что ты, вот все в штанах, блядь. Одевай штаны. Штаны одевай. Все, давай! До конца добегаем, блядь, играем в свой футбол, блядь, друг другу подсказываем, не пихаем нас хуй, кто разъебет, блядь. Да. Мы тут нахуй чемпионы, блядь, пришли, свое забрали, через 2 часа, блядь, празднуем. Реалити! Вперед! Давай! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. Блядь! Хорош, Тём!
Макс, быстрее Аделя, да, краешек. Сам Адель. Сам, стреляй в него, и все. Здорово, Адель, здорово. Макс, куда ему в больницу-то? Посмотрите вертикально. Берез, долго, нет, блядь! You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they giving them, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight man. There's too many others. Бля, слишком немобильная середина поля у нас. Они слишком медленные. Здорово! Парни, Антох, скажи, чтобы в центре чуть-чуть побыстрее с мячом, чуть-чуть побыстрее. Блять! Блять, вы чё, Антон? Адель, бей! Вы чё, блять, устраиваете? Бей! Стой, блять! Парни, края! Края! Хорош, Савочка, блять, машина моя, Keep ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Иди, Артём, есть, Артём! Артём, есть, блядь, разверните этот край! Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a change. Лучше галка! Да ты чё поднимаешь, блядь? Ты куда поднимаешь, блядь? Блядь, дай поиграть в футбол, блядь! Алин, блядь! And just like a soldier. Воу! Смотри! Дима, смотрите эту точку! Края всегда подключаются. Адель, а давай в край сам залазь туда. Мы сделали это первые 5 минут 3 раза. Охуительно. Дальше что мы устраиваем? I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Say I'm modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier. Хорош, блядь! Машина, нахуй! Вот он, блядь! Просто доставьте мяч, блядь, и все, блядь!
А слезы из глаз. Молодцы, парни. Давай, парни, давай! Ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Going back, you wanna get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going on. Сюда, Леонид, сюда. Разговаривайте там. Парни, все вроде нормально, но у нас в центре поля должно быть принятие решения чуть-чуть быстрее. Чуть-чуть быстрее. Мы должны растягивать игру. Еще что хочу. Края используем. Парни, края. У нас Тёма бежит, Тоби бежит. Они дают эти края. Мы их не используем только по одной простой причине, потому что мы натягиваем мяч. Игроков. Мы натягиваем мяч. Мы слишком долго в центре пытаемся разобраться, наверное, сыграть. Туда отдали в край, и все, он получает, простреливает, и все. Хватит, блядь, с ними разговаривать нам. Серьезно, судьей. Что вам по 15 лет. Вы че, блядь? Играть такой футбол и голами просто наказывают. Конечно, блядь. Забейте 2-3 нахуй, вопрос закроется. Че мы с ними там пиздим? Нахуй, не надо, промолчали, блядь, есть судья. Все, подошел, извинился, блядь, ушел. Все, блядь. Да, на их просто продавить и все, блядь. Заставляем играть верхом, пусть отдают верхом передачу, блядь, перекусываем их и в контратаку. Только быстро, быстро, быстро мы ее должны развивать. Не безмозгло, а быстро, правильно. То есть ты подобрал, видишь, у тебя место есть. Беги с этим мячом, ничего страшного не будет. Ничего страшного не будет. Ищите нападающих, если они прилипают к штрафной площадке, отдавайте туда, спиной, не спиной, поставит, блядь, будет разворачиваться. Не его, не ваше. Отдали, подключились, все. Больше ничего не надо. Хорошо? Брат, не провоцируйся, не провоцируйся. Там пошел. Хорошо, давай, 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 еще, блядь, еще парочку. Every minute with a fever dreams, I push a mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns out with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hate like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, took until I have everything I attack. Everything that I lack, everything that I want. And I see matter of fact, I'm my own worst enemy. Only if I let it be, I can control anything. If I can just think carefully, I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it. Deep up in my mind I manifest it. Every moment.
Он ломает достаточно рядом, тебе поможет. Ну что ты, что хочешь доказать? Я ничего не хочу доказать. Я тебя призываю к тому, не ломали. Ты накаляешь, ты просто такую удаляет, и мы заканчиваем с такого рода игрой. Рэп. Тебе показывают нарушение, тебе показывают повреждения, а тебе до пизды. Если хотя бы давить, сделать другое. Дело не в давке, Рэм. Дело не в давке. Дело в том, что упускаешь нити игры, Рэм. Я какая красота. That I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, my good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. Now what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound. Can't stop me now. Slow burn like a disease. Just tell me that I can't show you things that you can't. Just tell me that I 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 can't. Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool to use. Give me a hit, I'm on my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts. You swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top, think they need replacement? Who's at the top, think I'm gonna erase it? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit. I won't give up this. Cause I know that I want it, I'll make it, I promise. Уверен, идем к первому месту, что сказать. Артем, Артем, аккуратно, блядь! Не подходи, блядь. Какая боль! Какая боль! Когда мы летим в козор 5-0! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they bark in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. You're never gonna make it. Да, блядь!
it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them, and they're better than you face it. Thinking that they give it to me, it's right. No, they don't beat them, but I'm saying I'm not playing. I'll give it to you straight, man. There's too many. У меня сегодня нет футболки победной, но я счастлив. Мои дети сделали то, что я хотел. Просто показали всем, кто в Москве самая сильная любительская команда. И я скажу вам так, это не только любительская, мы против курса. Решили сделать тебе небольшой сюрприз, так как я в лице всей команды наш главный капитан. Мы хотим тебе на самом деле сказать огромное спасибо за все те вложения, которые ты делаешь для нас, те стремления, которые все игроки делают и борются за состав, за команду. Хотим тебе просто сказать огромное-огромное спасибо. Это сюрприз. Мужики тоже плачут! Да, ребята, это исключительно... Давайте я скажу быстренько, да? Мужики... Тихо! Но слезы... слезы счастья! И знаете почему? Ваша первая игра на этом турнире. Все помнят, что я лежал в больнице после операции. И когда вы играли первую игру, я лежал, я смотрел и плакал, честно. Вот, и это то, что мы делаем, это показатель всем, что не бабки правят миром, мужики, а миром правят отношения, миром правят то, что как мы относимся друг к другу. И то, что мы делаем, ребят, я вам честно говорю, я в лепешку разобьюсь, но, блядь, эта команда будет существовать и будет делать, и будет... Здорово! Thank you.